Я строил замки из песка, раз в сотый, все начав сначала. Но равнодушная рука мои строения разрушала. Песчинки склеивали пыль так вдохновенно, удивленно. Но миг и обращались в пыль пилястры, своды и колонны. Ни крик, ни жалоба, ни стон, миг разрушения краток очень, наверное, нужен был бетон. Но он бездушен, хоть и прочен. Пусть знаю, наверняка все станет вновь песком, конечно. Но строю замок из песка. Они, как жизнь, недолговечны. Если падают звезды, желание загадывать модно. Может, сбудутся впрямь, но давайте, друзья, погрустим. Ведь любая звезда для кого-то была путеводной. Нет на небе звезды, значит, кто-то собьется с пути, значит, чей-то маршрут оборвется в ночи среди прочих. А ведь каждый маршрут был прекрасен и неповторим. Значит, станет темнее, тревожнее, ну и короче. Если падают звезды, давайте о них помолчим. Если падают звезды, не надо над этим смеяться. Им лететь с высоты, разбиваться больнее, чем нам. Ведь упавшей звезде никогда, никогда не подняться. Будет камень валяться, помехуя чьим-то ногам, будет он молчаливо и тупо лежать на дороге. То, что был он звездой, уж никто и не вспомнит из нас. Вот поэтому я о судьбе этих бывших в тревоге. Пусть не падают звезды, а светят и радуют нас, пусть не падают звезды, а светят и радуют нас.